Вот такая красота сегодня у нас. Да, Ялунка? Сейчас попробуем развести костер без спичек. С помощью вот такой штуки. Называется огниво. Вот, ни разу этого не делал, но хочется попробовать. Так, пока не получается. Попробуем еще раз. Опа. Вот так вот. И попробуем сделать дальше. Вот так вот. Переставим сюда. Так вот поближе. И дальше сухие веточки. Получилось. Теперь надо постараться довести до костра. Ялун тоже хочет поиграть, да? Ну давай, давай. Тебе тоже палку. Сядь, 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 сядь. Вперед. Так. Вот, костерчик получился. Как-то так.
Так, ну и что-нибудь побольше надо закинуть и заниматься другими делами. Так. Ну, допустим, возьмем вот эту корягу. Суховато. Гниловато, вернее. Сейчас спускались вот с этой горы, с Ялуны. О, моя береста. Сейчас горит. И палатку надо подальше поставить. Так, ну вот. Костер готов.